Всего одна капля эфирного масла избавит вас или ваших близких от храпа. Это очень сильная респираторная смесь эфирных масел, которая заставит ваши легкие раскрыться, влияет на носоглотку и позволяет по-настоящему чисто дышать. Эффект от применения этого эфирного масла достигается за несколько секунд. Если вы слышите рядом с вами сильный храп, вы просто подносите бутылочку с маслом к носу человека или капаете ему на подушку, и он, не просыпаясь, перестает храпеть. И это эфирное масло Бриз. Переходи на наш телеграм-канал «Нежный скунс», там много полезной информации.